Bewegt euch, Männer! Hört ihr mal? Komm mal her! 22 июня 1941 года фашистская Германия напала на Советский Союз. Уже через 3 месяца немецкие войска полностью окружили один из крупнейших городов страны — Ленинград. В городе, как в захлопнутой ловушке, осталось 2,5 миллиона мирных жителей. Немецкое командование решило штурмом город не брать, чтобы не нести лишних потерь. Поступил приказ медленно задушить Ленинград бомбежками, обстрелами, а главное — голодом. Были уничтожены продовольственные склады. Доставить еду в город или уехать из него из-за полного окружения стало очень сложно. Немцы были уверены, что после первой блокадной зимы Ленинград сдастся сам, потому что его просто некому будет защищать. Большинство умрет от голода, а у оставшихся в живых не будет сил сопротивляться. Этот фильм основан на воспоминаниях Ольги Бергольц и ее повести «Дневные звезды», а также на многочисленных воспоминаниях блокадников, в том числе писателя Даниила Гранина. Все ситуации и персонажи реальны. Они имели место быть и не являются художественным вымыслом. Schapper! Шапер. Lange haben wir noch. Sie haben Тоже dafür den нашли falschen время. Zeitpunkt gefunden. Hier, nimm die Kisten weg. Ja, genau. Hört ihr mal. Günther! Гюнтер, Guten Morgen, доброе du утро, Bräutigam. жених. Ну Hast что, du как gut провел эту geschlafen? ночь? Heute Сегодня, wie как gestern. вчера? Mozart. Моцарт? Jawohl. Да. Dann warten Тогда wir ждем auf твоего deinen выстрела. Schuss. Франц, Mozart! Моцарт. Mozart! Андре Фахес, ура! Фролин Ильнер, троекратное ура! Ура! Ильгип! Ура! Ильгип! Ура! Danke. Спасибо. Danke, Schapper. Спасибо, Шапер. Voilà. Gefallen Ну, es dir? как я выгляжу? Gretchen, Liebling, Гретхен, милая, du bist ты verrückt что, с geworden. ума Heute сошла? ist es mindestens Сейчас 20 минимум Grad. 20 градусов. Du wirst dich erkälten. Ты простудишься. Schulz! Шульц, Jawohl, Herr да, Leutnant. гер-лейтенант. Bring der Принеси Fräulein Фролин Ильнер Ильнер einen русский russischen тулуп и Mantel und eine шапку. Mütze. Да побыстрее. Für die 5 5 минут Minuten. осталось. Jawohl, Слушаюсь, Herr гер-лейтенант. Gretchen, Гретхен, das ist nicht это не Dresden, das ist Дрезден, Russland. это Россия. Ну Ну не сердись, сусличек. Просто мне очень хотелось порадовать тебя и твоих солдат. Вы же так тоскуете по дому, как сказал полковник. Der geile alte Bock. Старый похотливый козел. Sei nicht eifersüchtig. Ну не ревнуй. Es hat mir Мне sehr этой gut ночью gefallen было heute Nacht. очень-очень хорошо. Du bist mein Held. Ты мой герой.
Du bist mein Held. Ты мой герой. Гретхен, ну хватит. Спасибо, Шульц. Спасибо, Шульц. Пожалуйста. Шульц. Nun, Ну, wie gefällt es и на dir? кого я похожа? Du, Ты? du bist meine Ты моя Schneewittchen. снежная королева. Übrigens, Кстати, ich habe я eine приготовил для kleine тебя Überraschung небольшой für dich. сюрприз. Eine Überraschung? Сюрприз? Was für eine? Какой? Gestern hast du gesagt, Помнишь, dass что du вчера selbst ты davon сказала, träumst, что einmal мечтаешь selbst schießen zu выстрелить из орудия? können? So, du Так вот, kannst сейчас das ты machen. можешь это сделать. Ich? Я? Aber du hast es selbst Ну ты же gewollt. сама хотела. Ja, aber Да, но... wer weiß, vielleicht wird Вдруг es это больно. wehtun. Nein, Нет, es это tut совсем nicht не weh. больно. Du setzt die Ты Köpfe просто auf дернешь und за ziehst an der веревочку, Schnur. Wenn Как в Märchen сказке der Brüder братьев Grimm. Гримм. Was ist das denn? Что это? Du wirst gleich Сейчас sehen. все увидишь. Komm, Пошли. Feuer bereit! Приготовились. Feuer bereit! Schapper, Шапер, bitte. прошу. Danke, Schapper. Спасибо, Ich Шапер. habe solche Ой, я Angst. так боюсь. Mach den Mund auf Открой рот. Wozu? Зачем? und nicht dort hier. Чтобы не оглохнуть, милая. Ich fürchte mich. Я боюсь. Fürchte dich nicht. Не бойся. Mach den Mund auf Открой рот und die Ohren zu. и жди моей команды. Feuer! Огонь! Feuer! Feuer! Hat es dir gefallen? Тебе понравилось? Я не слышу. Nimm das Держи. und schau mal dort drin. Теперь смотри вон туда. Ist das mein? Это мой выстрел? Да. И твой тоже. Внимание, внимание! Район подвергается артиллерийскому обстрелу. Движение прекратить, населению укрыться.
Здравствуйте. Отдайте нам, пожалуйста, одно мороженое вот для этого свинушка. Тебя как зовут, Кнопка? Не Кнопка, я Ляля. Ну, это вижу. Понятно, что Ляля. А полное имя как? Оля. Ешь, Лялечка, пока естся. Спасибо вам, гражданка. На, пасаран. Эй, крокодил, как тебя зовут? Ляля. Нет, ты не Ляля, ты крыковяк. Я не крикарик, я Ляля. А мне кажется, что ты просто круговерть. Я не круговерть, а я Ляля. Может, ты артишок? Нет, тяжок, я Ляля. А может, ты чухонец? Не кухонец. Я Ляля. Тогда ты Кнопка, как и говорила мудрая продавщица мороженого. Когда я вырасту, я хочу стать мороженым. Правда? Да. А пироженщиной ты не хочешь стать? Хотя у меня тоже пирожки продавались, пирожки. Я так люблю тебя, папа. И я люблю тебя, мое солнышко, колоколнышко. Хороший папа. Я тебя так люблю, папочка. Папа. Самый любимый. Самый добрый. Самый красивый. Папочка. Папуля. Я так тебя люблю. Папа. Господи, пожалуйста, прошу тебя, Господи, если ты есть, Господи, если ты есть, помоги мне, дай мне сил дойти до папы, дай мне сил, пожалуйста, Господи, я должна до него дойти, Господи, я должна его увидеть, Господи, молю тебя, пожалуйста, я должна попросить прощения у него, Господи, пожалуйста, дай мне силы, только увидеть его, только увидеть, а потом собирай. Только один день, а потом собирай. Я так соскучилась по Оленьке, я так хочу к нему. Только один день дай, пожалуйста, и силы, Господи, молю тебя. Я должна дойти до папы. Я должна попросить прощения, Господи. Господи, дай мне силы. И один день, пожалуйста, пожалуйста, дойти до папы. Пожалуйста. Отбой воздушной тревоги! Отбой воздушной тревоги! Я очень хорошо помню то утро, когда проснулась, разбуженная этим сном. Я снова была маленькой, а рядом со мной папа. Это было 17 февраля 1942 года. Судя по близким разрывам,
сегодня немцы обстреливали наш район. Я встала, чтобы позавтракать и разогреть себе кипяток. Спичек у меня давно уже не было, поэтому я добывала огонь из детских пистонов. Они были старые и почти уже не взрывались. Но в то утро у меня все получилось с первого раза. Шел 5-й месяц блокады. У нас уже отбросило на миллионы лет назад. Я чувствовал себя первобытным человеком, проснувшимся в своей каменной пещере во время ледникового периода. Мы жили в маленькой комнате. Ее легче было отапливать. Выбитые при первой бомбежке окна мы зафанерили и заткнули чем попало, чтобы хоть как-то удержать драгоценное тепло. И поставили самодельную печку-буржуйку. Но дрова быстро закончились, и нам пришлось топить мебелью. Когда и мебель закончилась, мы стали бросать в огонь все, что может гореть, даже книги. Сначала сожгли наименее ценные, но потом в печку пошли Толстой, Достоевский, Чехов и теперь вот Пушкин. Хотя толку от этого было мало. Коварная буржуйка имела свойство быстро раскаляться и также быстро остывать. Поэтому в комнате у нас всегда стояла минусовая температура. Я хорошо помню, что тогда я была абсолютно уверена, что скоро умру. Желания жить и сил жить у меня больше не было. Но перед этим я должна была во что бы то ни стало дойти до своего папы. Я не видела его с самого начала блокады и не знала, жив он или умер. Но мне надо было попрощаться с ним, а главное — попросить у него прощения. Я начала готовиться к этому походу 2 недели назад, после того, как от голода умер мой муж Коля. Все эти дни он пролежал в соседней комнате. У меня не было сил отвезти его на кладбище, но бросить его здесь я не могла. Я сговорилась с соседкой, что она сегодня поможет мне отвезти тело мужа в морг. А после этого я пойду к папе. С собой в дорогу я отложила 4 кусочка хлеба, 3 зернышка кукурузы и 2 сигаретки. Папе в подарок. В Ленинграде уже 2 месяца как не было электричества, и в домах не работал водопровод. Жизнь остановилась и замерла. И порой казалось, что это уже навсегда.
Настоящим спасением было то, что в разрушенном городе, несмотря ни на что, работало радио. Иногда по нему передавали музыку, читали стихи. Но даже когда не было передач, тарелка не молчала. Она все равно монотонно такала метрономом, сообщая угасающим в своих темных комнатах людям, что они не одни, что в городе еще остались живые, что Ленинград держится и не сдается. Транспорт в Ленинграде не ходил, поэтому мне предстояло сегодня пройти пешком через весь город. Папа работал хирургом в больнице при заводе и жил на самой окраине. Я тщательно продумала весь свой маршрут, но уверенности, что по такому морозу, да с моими силами я дойду, у меня не было. Но я твердо решила, что лучше умереть по дороге к папе, чем в этом склепе. Проходи. Держи. Люба. Я не хотела ее просить о помощи, но она единственная из нашего дома, у кого еще были силы дотащить тело мужа до морга. Люба была с деревни и приехала в город со своими представлениями о жизни. Сейчас она решила больше не кормить грудную дочь, трезво понимая, что с 3 детьми она не выживет, и надо кем-то пожертвовать. Она выбрала младшую, Танечку. Девочка лежала в соседней комнате и кричала уже сутки. Я ухожу. Это на весь день. Сразу не есть. Когда стрелка будет вот здесь, съедите 1 кусок. Когда вот здесь будет, тогда остальное.
Делить будет Нинка. Понятно? Дверь никому не открывать. Что бы ни говорили. Понятно? Валерка, если ты, тварь такая, у Нинки хлеб отымешь, я тебя, гада, на улицу выкину. Из тебя на Лиговке котлеты сделают и на рынке продадут. Понял? Ты понял меня? Ты понял меня? Мамочка, не надо на Лиговку! Я больше не буду, я понял! Все, заткнулся! Дверь никому не открывать. Закройся. Где он? Там. Ложи. Че встала, помогай давай. За ноги бери. Тяжелый, зараза. Был как спичка. Держи. Мой двор. Трупы тогда часто выбрасывали прямо из окон. У людей не было сил даже свести родных вниз. Сначала они неделями лежали в замерзших квартирах, как в холодильниках, и за них, как еще за живых, получали хлеб. А потом их выбрасывали во двор. Наш дворник, татарин Азамат, пока был жив, собирал трупы и складывал их в поленницу. И вскоре она действительно стала выглядеть как поленница. Издали не отличишь.
Ленинград. Мой Ленинград. Он никогда больше не был таким красивым, как в ту первую блокадную зиму. Совершенно пустой город, заваленный девственно чистым снегом, с обвисшими под толстым слоем льда проводами. Он был похож на сказочное подводное царство. В этом молчаливом царстве не было никаких звуков, ни голосов, ни шума машин, ни лая, ни чириканья, ничего. Транспорт стоял, пешеходов почти не было, кошки, собаки, даже птицы были съедены. Мертвая, застывшая тишина, в которой лишь слышен хруст твоих шагов и скрип санок за спиной. Навстречу нам ползли редкие пешеходы, почти все с темно-коричневыми лицами. В коптилке тогда заливали дешевое машинное масло, от которого фитиль нещадно чадил. Поэтому у многих людей лица были в копоте. Они, как привидения, медленно брели нам навстречу, одинаково замотанные с ног до головы. И понять, кто это идет, мужчина или женщина, порой было решительно невозможно. Водопровод в домах не работал, поэтому за водой люди ходили либо на Неву, либо на каналы. Но жителям нашего квартала ближе было ходить к колонке. Вода все время проливалась, и вскоре на этом месте выросла ледяная гора с кратером на самом верху. Я помню, что у ее подножия уже больше месяца лежало несколько человек, тех, кто упал и так и не смог подняться. Их постепенно заливало водой, и вскоре они оказались полностью вмерзшими в лед, как мошки в янтарь. Где-то через полчаса мы с Любой все же дошли до морга. Нам повезло, он находился совсем недалеко от нашего дома. Под него отвели двор спортивного клуба, где до войны размещался тир. Туда я еще школьницей ходила с классом сдавать нормы ГТО. Теперь же сюда свозили трупы со всего нашего района. Простите, ради бога. Здравствуйте. Здравствуй, милок. Нам бы вот похоронить. Прямо здесь и ложите, а Михайловна заберет. Только в рядок, в рядок. Простите, ради бога. Понимаете, в чем дело? Нам бы точно знать, что похоронят, а то мало ли что здесь. Ну да. Тогда к ним надо идти. А сейчас в кладбище свезут. Простите, ради бога, здравствуйте. А вы не могли бы ребенка взять, чтобы
Бога нет. Возьми. Давай. Все. Держи. Листья. Все, что хочешь, бери. Не вернешься? Не вернусь. А если помер отец? Сказал, не вернусь. Подожди. Я только прошу тебя. Покорми ребенка. Да не лезь ты, правильная. Хочешь, что все подохли, как вы? Я помню, что тогда, последний раз взглянув на Колю и не сразу найдя его среди так похожих друг на друга тел, я ничего не почувствовал. Ничего не оборвалось во мне, прощаясь с ним, даже не кольнуло, хотя я очень, очень любил его. Тогда от этой нечеловеческой усталости и истощения из меня ушли все живые, простые человеческие эмоции. Мое сознание было оглохшее, окутанное какой-то грязной ватой. Все притупилось, и осталась лишь одна сверлящая мысль. Мне надо дойти до папы. Во что бы то ни стало. И я пошла дальше. Город никто не убирал. Он был весь завален снегом, отчего улицы казались необычайно широкими. Возникало странное ощущение, что ты идешь по полю, в котором почему-то стоят дома. Чтобы дойти до дома папы, я решила, что буду идти не торопясь, мелкими шажочками, экономя силы. И буду ставить перед собой небольшие цели. Что сначала мне вот надо постараться дойти до вон той телефонной будки, в которой лежит человек. Он зашел туда, видимо, спрятаться от сильного ветра, отдохнуть и согреться, и так и остался там, заснувший и занесенный снегом. А потом я должна дойти вон до того трупа, лежащего на краю дорожки, с портянками и уже без валенок. Трупов тогда в городе было очень много. Так много, что их не успевали собирать. Обычно они лежали с краю тропинок, ногами к нам. Люди как шли, так и падали в снег и умирали. И почти у всех у них уже не было обуви. Ее сразу же с них снимали.
Помню, что вскоре после морга я увидела пожилую женщину, которая везла на санках своего взрослого сына. Я почему-то сразу поняла, что это ее сын. По его лицу было видно, что он уже не жилец. У него был блуждающий бессмысленный взгляд, говорящий о последней стадии дистрофии. Я подумала, куда же она его везет? Неужели в морг? А может быть, в больницу? Может, так надеется его спасти? Но он уже был обречен. На этой стадии голода в организме начинались необратимые процессы разрушения. Их уже не под силу было остановить никакому врачу. Потом я встретила двух старух, которые везли труп на листе железа. В гробах в ту зиму мало кто хоронил. Это стоило очень дорого, несколько буханок хлеба. Поэтому трупы зашивали в простыни или в пикейное одеяло и везли на сдвоенных санках в морг. У кого же санок не было, те клали умерших на лист фанеры или лист железа, и вот таким вот способом тащили их. К тому же гроб с покойником очень много весил, и истощенным людям не хватало сил довести его до кладбища. И порой они его просто бросали, прямо вместе с умершим внутри. Именно поэтому я удивилась, когда на Невском проспекте столкнулась с женщиной, которая волокла тяжеленный гроб. Невский проспект был такой же пустой и тихий, как и весь город. Ни трамваев, ни машин. Во всю свою длину, от Адмиралтейства до Московского вокзала, на нем было от силы 10 медленно ползущих фигурок. Та женщина пересекала его в районе канала Грибоедова. Она шла от Казанского собора к Спасу на Крови. Приблизившись, я увидела, что она тащит не гроб, а большой шкаф, приспособленный под гроб, с лыжами в самом низу. Че устала? Шагай. Голод подкрался к нам незаметно и очень быстро. В декабре на руки уже выдавали 125 грамм хлеба в день на человека. Этого было очень мало, чтобы выжить. И первыми тогда начали умирать мужчины. Оказалось, что их организм не приспособлен к долгому голоданию. В нем было меньше запасов жира, чем у женщин.
Мужчины быстро, буквально за 2-3 недели, сгорали, прямо на глазах превращаясь в живые скелеты. И потом мучительно умирали, часто теряя рассудок и человеческий облик. Помню, я прошла мимо одного такого мужчины. Он сидел в сугробе около дома. У него был стеклянный, ничего не соображающий взгляд. И он, как корова, жевал перчатку, потому что она была из кожи. Ее пальцы шевелились у него во рту, как живые. К февралю люди не выдержали и стали массово умирать. По городу, как призраки, проносились редкие полуторки, доверху забитые трупами, на которых сидели девушки-дружинницы, подбиравшие их с улиц. За хлебом начинали занимать очередь с ночи, и так и стояли весь день в надежде отоварить свои карточки. Я помню, что прошла тогда мимо нескольких таких очередей. У последней мою тропинку неожиданно пересек мужчина с мальчиком, которые тащили тяжелые санки, накрытые одеялом. Ой. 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 Хлеб. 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 Это в детском! Это в детском! Это в детском! Нет! Это нельзя! Это в детском! Нельзя, нет! Нельзя! Это в детском! Нельзя, нет! Нельзя! Это в детском! Нельзя! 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 Это в детском! Детском! Товарищи! Детском! Детском! Это в детском! Это... Нельзя! Нельзя! Это в детям! Нельзя! Нельзя! Это в детям! В детям! Нельзя! Нельзя! Товарищи! Это же детям! Вы что, не слышите? Это детям! Где дом? Детям! Где дом? Это детям везут, товарищи! Это где дом? Опомнитесь! Где дом? Это хлеб Где детям! дом? Где дом? Где дом? Детям! Где ты дом? Это детям детский дом! Это детям детский дом! Давайте соберем. Где дом? Где дом? Где дом? А позовите, пожалуйста, милиционера, а? Милиция! Товарищи! Товарищи! Милиция! Позовите милиционера, а? Милиция! Позовите! Позовите! Дяденька! Ой, мамочки! Стой! Ой, мамочки! Милиция! Стоять! Ой, мама! Стоять! Постойте, товарищ. Постойте. Стойте. Товарищ. Милиция! Отдайте хлеб. Стоять! Товарищ. Отдайте хлеб. Нельзя. Отдайте хлеб. Ой, мама! Стоять! Ой, мама! Тетенька, Ой, пожалуйста, отдайте хлеб. ой, Тетенька, мама! я вас прошу, ой, мама! отдайте, пожалуйста, хлеб. Ой, мама! Ой, мама! Тетенька, Ой, мама! Ой, тетенька, ой, мама! отдайте, пожалуйста, Ой, хлеб. мама! Ой, мама! Ой, мама! Тетенька,
Отдайте хлеб. Ой, мама. Ой, мама. Ой, Пожалуйста, ой, мама. отдайте хлеб, Ой, мама. тетенька. Ой, мама. Ой, ой, мама. Ой, ой, мама. Ой, мама. Ой, мама. Ой, мама. Ой, мама. Ой, мама. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Скажу, что это я. А? Скажу, что это я. Самый раз. А? Скажу, что это я. Скажу, что это я. Да, самый раз. Ой. Скажу, что это я. Скажу, что Я это хорошо я. помню, что тогда около булочной, после того, как я подержал в руках целую буханку хлеба, у меня впервые за всю блокаду помутилось сознание. Я судорожно шла к тому дому с одной лишь мыслью — поскорее съесть весь свой хлеб. Мне уже было все равно, дойду я до папы или нет, живой он или нет, только хлеб, и больше мне ничего не надо. Ой, смотри, гроза начинается. И какая туча. Ого. Красиво. Надо домой бежать. Надо. Грозы-то еще нет. Сейчас буча сливанет. Ну, побежим, когда ливанет. Будет приятно. Не боишься промокнуть? Нет, я люблю промокать. Как ты думаешь, у деревьев есть глаза? Листья. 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 Ну что у них значит? Листик упал. И глаз отвалился. А что, от его седьмого меняет цветоглаз? А что, они зимой вообще не видят ничего? Зимой? Да, они ничего не видят, они как слепые.
И они только слышат. Только слышат и больше ничего. Ты разговаривал когда-то с деревьями? Да, постоянно. Как с утра проснусь, так бегу с деревьями разговаривать. И давай с ними. Что думаешь, с тобой так мало общаюсь? Я все с деревьями, да с деревьями. Всем расскажу, а дома уж нечего рассказывать. Внимание, внимание! Район подвергается артиллерийскому обстрелу. Движение прекратить, населению укрыться. Бомбоубежище! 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 Эй, что вы сидите? Скорее идемте! Бомбоубежище! Эй! Я никуда не пойду. Встать, кому я сказал! Я сейчас милицию позову! Ну лежите! Что мне больше всех надо? Эй, товарищ! А! Эй! Бомбоубежище! Бомбоубежище! Бегите! Бомбоубежище! Что вы стоите? Убегайте! Бомбоубежище!
Мне надо было поскорее уходить оттуда. С недавних пор немцы стали применять новую тактику в обстрелах. Сначала они били туда, где часто бывает скопление людей, например, по Булочной. Потом ждали 15 минут, когда на помощь раненым придут дружинники и милиция. И снова били по этому месту, чтобы жертв было больше. Я шла еще довольно долго, но началась сильная метель, и вскоре я поняла, что еще немного, и я упаду, и вряд ли уже встану. Тогда я увидела посередине мостовой вмерзшую в снег вереницу трамваев и пошла к ним. Трамваи встали в декабре, когда в городе неожиданно отключили электричество. Я знала, что в них заходить нельзя. Это была ловушка, как с телефонными будками. Истощенные люди заползали в трамвай, спасаясь от холода, потом пригревались там и умирали. Сил у меня совсем не осталось. Меня неудержимо клонило в сон. Я решила съесть оставшийся у меня хлеб и зерна кукурузы и немного передохнуть. Я вспомнила, что до войны на этом трамвае до папиной больницы можно было доехать за 10 минут. Значит, сегодня мне пешком идти еще часа 3. Я подумала, что раз так, то тогда я перекушу, отдохну немного, а потом пойду дальше. Главное — не заснуть.
завсегда. Опа. Сколько? 23. «22». Хватит, а? Да я тебе говорю 22. Вон тут опять одна жила. У вас, бабы, не труповозка, а таксомотор какой-то. Не может быть. Да вон, иди сама посмотри, хлопает, лежит. Дай-ка. Доставай ее. Сань, давай, открывай. Ну что смотришь, Колема? Повезло тебе, что с края положили. Ну, давай дернем вместе. Убирай этого. Вот так. Ну, давай, вставай. Вставай. Да стой же ты, Колема, а? Держите ее. Давай. Давай туда. Давай. Тяжелая. Дай. Здесь сиди. Попейте. Хорошо, что вы ожили. А то вы так и закопали. Где уж тут разберешь? Вроде вы мертвые были. Один в один не отличить. А тут взяли и ожили. Это вам, считайте, повезло. С другой стороны, ну что, каждому стоять зеркальце держать? У нас вон таких, как вы, по 3 машины. Где уж тут всех проверить-то? Мы вдвоем. И паяк у нас неусиленный. Ну, поехали! Ой, отдать же надо. Мы сейчас разгрузимся и уедем. Можем в город подвезти. Тебе куда? Креско заставь. А завод Ремонт.
Ладно, по пути. Пошли. Быстрее давай. Давай. Подходи. Посади ее. Я же сказал, не пущу. Вы мне нахер тут все перепачкаете. В кузов давай. Да едет не сахарная. Ну что уставилась? Ладно. Зеленков разберется. Да мне похер на твоего Зеленкова. У меня свое начальство. Гнида. Пошли в кузов. Маш, Маш, дашь? Отстань, а. Ой, скучные вы бабы. Вот с Кировского, понимаю. Вот с Кировского и лапы. А я и лапы. Эй, кулем. Руку-то давай. Скучные вы бабы. С вами каши не сваришь. Сань, давай закрываем. Ну, покедова, бабоньки. Давай. До скорого свиданица. Ай! Давай! Как они летели, все на них глядели, журавли мурлыкали, кисоньки мурлыкали, прилетели косаточки, за моря подарочки, всем весну теплую, красную, а
Что надо? Выходит. Вон твой завод. Маш, отдай ей. Чё это? Отдай. С чего? Мы вон сколько на себе перли. На. С тебя сняла. Думала, мертвая ты. Чё смотришь? Иди. Да долго она там вошкаться будет? Да лезет уже! А ну вас! Говорит Ленинград. Говорит город Ленина. Внимание, товарищи. Начинаем концерт классической музыки. Товарищ. Помогите мне встать.
кого, гражданка? Мне доктора Яшова. Я вас слушаю. Что вас беспокоит? А что жалуетесь? Пап, это я. Ляля. Девочка моя. Пойдем скорее, мы тебя отогреем. Пойдем, пойдем. Ну-ка, бабоньки, помогите мне. Ой, Лялечка, это вы. Хватит причитать. Микстуру быстро. Кипяток. Ой, Господи, Боже мой. Лялечка, откройте рот. Матрёша, побыстрее, а? Да, даю. Давай, солнце, Даю, давай, доктор. давай. Ну-ка, зубки разожми. Вот умница, вот молодец. Давай, Саша, давай снимем Лялечка, сумку. Лялечка. Помоги. Откройте Локоть рот. подними. Лялечка, Ляля, Ляля, Подождите, сейчас. Ляля, пей. Пей. Ну, вот улыбится. Глотай. Пошли, Глотай, Лялечка. пошли. Застегивай. Бабоньки, побыстрее, а, родные. Ой, Господи, Боже мой, все заиндивело-то. Пошли вниз. Ну, вот так. Давай Сейчас. потянем. Сейчас. Потянем. Сейчас я Потянем. тебе Вот здесь так. помогу. Вот так. Все. Давай, пошли. Ой. Пошустрее ты, а? Лялечка. Ой. Видишь, еще одна. Смотри, сколько она одела на себя. Молодец. Моя девочка. Ну, Ой, Господи, Боже мой. Вот так. вон, видишь, как она себя Вот собрала в поход. Сняли. Ой. Так. Худенькая-то какая. Вот. Лялечка. Все, на тот стул. А тут. Лялечка. Всё, тихо. Деточка. Не причитать. Саша, поди прими тут. Все, девочка моя, пришли. Разворачиваем Вот нашу девочку. Вот так. Теперь мы ее посадим. Посадим спокойно. Вот. Вот она. Сейчас я тебе лицо намажу, а то щеки потеряешь. Щеки потеряешь, понимаешь? Ничего не потеряешь. Осторожненько. Осторожно, я не больно. Я тихонечко. Да, я осторожно. Лялечка. Девочка. Не узнаешь? Это Матрёша, это санитарка наша.
журавликов с тобой, помнишь, делала? Не помнишь? А ну-ка, бабоньки, быстро организовать поесть что-нибудь дочке. И кипятку погорячее. Да? Вон какая Герда к нам пришла. Через все царство снежной королевы. Что вы все шутки шуткуете, доктор? Он, ребенок, как замерз. Какая холодина-то на дворе. Я такой зимы отродясь не помню. Сейчас я тебе гостинца принесу. А кипяточку это мы сделаем. А кипяточку мы в раз. Кипяточку это мы сейчас. Это мы быстро сделаем. И не только кипяточку. Вот еще у нас лялечка. Вот у нас что есть. Вот. Вот это лялечка. Свиные ремни. Настоящие. Сыромятные. Доктору больные приносят, а он отказывается. Ругается на них. Не берет. А что ругаться-то? Они же от чистого сердца. Давайте я вас укрою. А я беру. Давайте, солнце, я вас укрою. Потому что любят его очень. Любят его. Знаете, как его любят? Вот я замочила тут ремень. Вот, лялечка. Вот он какой длинный. Вот. Сейчас мы через мясорубку-то его прокрутим, и будут котлетки. Пальчики оближешь. Сейчас мы сделаем. Сейчас лялечку накормим. Вот смотри, Вот так. смотри. Вот. Ты знаешь, что это такое? Это Бадаевская земля. Вот так. Вот. Ты помнишь, как Бадаевские склады разбомбили? Так там был сахар, и он горел, и он превращался в патоку и уходил весь в землю. Так вот теперь ее выкапывают, процеживают и пьют. А это вообще первый метр. Это самое ценнейшее, понимаешь, это деликатес, это сплошные калории. Вот сейчас нам Матрёша-то заварит из него чай, настоящий, довоенный, сладкий, ты вмиг оживешь. Да, Матрёша? Да. Вот. Заварим чай. Крепкий, густой, наваристый, настоящий. Сейчас только марлечку возьму. И все сделаю. Я все сделаю, доктор. Живая. Живая. Вот какие котлеты. О, холодная какая. Маслица подольем. И сейчас сделаем. Сейчас мы сделаем. Ладушки, ладушки. Где были? Ладушки, ладушки. А где были? Где были? У бабушки. У бабушки были, да? Не причитай. Сорока белобока. Кашу. Что она делала? Кашу. Деток кормила. А? Деток кормила. Деток кормила, ну как же. Ну да. Этому. Да. Этому. Сейчас мы сделаем. Да. А этому. Дала. И этому дала. Всем дала. Вот какие котлеты. Потому что добрая была. Маслица подольем. Да, доченька? И будут котлетки. Да. Вот мы сейчас сделаем. Живая. Котлетки. Жива. Котлетки. Ну и хорошо. Вот как хорошо. Вот как хорошо. Ой, девочка.
Кто это? Матрёша. Как загрустит, всегда поет. Тебя вот увидела и своих ребятишек вспомнил. Как мама поет. Папа. Там в сумке хлебные карточки. Мои и Коля. На весь месяц. Заберите их. Это вам всем. А с чего это нам такая честь? Потому что я уже не живу. Вот врешь, живешь. Если бы не жила, ты бы легла бы. И сюда не пошла. Нет, папа. Правда не живу. Вернее, не хочу. Я совсем не хочу жить. Дуреха ты моя, дуреха. Ничего ты про себя не понимаешь. Ты будешь жить. Потому что ты смелая, ты сильная. Никто бы сюда не дошел, а ты дошла. А если ты дошла, то ты сильная. А если ты сильная, то ты должна помогать слабым. Тем, у кого сил уже сегодня не осталось. И до тех пор, пока ты сама не упадешь. А иначе быть не может. Ты слышишь меня? Слышишь? Да. Вот знаешь, я все думаю. Я спать не могу. Не случайно нам эта блокада дана. Либо мы через эти страдания возвысимся и всю ненужную шелуху с себя скинем и станем человеком с большой буквы. А либо, если мы ничего не поймем и все забудем, то мы исчезнем навеки, как динозавр. И не жалко нас ни капельки. И грош нам цена, и медный пятак. Ты смекаешь, что я говорю? Смекаю. Вот ты не хочешь жить, да? А я хочу, я ужасно хочу, страшно хочу жить. Да, ты не поверишь мне, но я даже коллекционером стал. Ты? Да. Ну, может быть, это психоз, конечно, на почве голода. Я не знаю. Да это не важно. Это не важно. Я просто стал коллекционировать все. Понимаешь? Пуговицы, карандаши, коробочки какие-то подарочные. Любые, но стал собирать их, да. Хочешь, я тебе покажу? Ну, смотри.
Смотри. А? Видишь, может, это некрасиво, да? Особенно сейчас вот у нас здесь, в Ленинграде. Коллекционировать вот это все. Но ты понимаешь, я не могу, у меня такая жажда жизни, понимаешь? Ну, как первая любовь, ну, как ты ее объяснишь? Да какая жажда жизни? Это страсть. У меня страсть, я же это все собираю, потому что я хочу, чтобы это все осталось. Мне хочется, чтобы это никуда не исчезло, чтобы оно было, и вообще все вокруг. Мне хочется удержать к сердцу своему, прижать, чтобы это было вечно, чтобы это никуда не исчезло. Вот это все вокруг, все, и людей даже, все как-то удержать, все. А? Вот, смотри. Это я вчера между окон нашел. Вот она. Видишь? Смотри, какая красота. Какое чудо. Чудо. Посмотри. О, смотри, какой абрис у нее. А как она расцвечена вся. Да? Понимаешь? Такое впечатление, что она просто заснула. Заснула. Она живая, точно. И она все помнит про себя. Все. О! Сейчас улетит. Видишь, она как будто на взлет идет. А какие у нее, вон видишь, какие у нее усики даже есть. Глаза, наверное, есть. Ну как можно такое чудо не любить? Скажи, как можно такое чудо уничтожить? А? Сейчас мы ее уложим. А знаешь, что еще? Я тебе скажу. Мне обещали прислать семена совершенно необыкновенной розы. Эти розы называются, знаешь как? Слава мира. Это такие большие розы, да, вот такие вот, да, и они очень медленно раскрываются. Вот. Это на юге они растут, а я хочу их здесь посадить. Здесь прямо около амбулатории. Я в мае их посажу, да, они через 2 года только они начинают цвести. И вот ты приедешь и увидишь эти розы. Приедешь? Через 2 года? Ну да, через 2 года. Что? А что, трава и ходить будут через 2 года? А, конечно, будут. А как же? А как же, девочка моя? Я приеду. Папочка, конечно, я приеду. Ты меня прости, пожалуйста. Лялечка, доченька моя, родная моя, солнышко мое, да ты чего? Да чего ты? Чего ты? Подожди, послушай меня, пожалуйста, прости меня. За что я тебя буду прощать? Да ладно тебе. Ну, пап, подожди. я к тебе чаще буду приезжать. Лялечка, я Лялечка, обещаю тебе, родная я моя, буду не приезжать надо. к тебе на твоем Конечно, этом трамвае. вот, Я обещаю конечно, тебе. да, родная моя. Да Я всё, буду обязательно приезжать. Всё, подожди. Ты меня только прости. Да что-то ты наговариваешь на себя. А я не слышу ничего, а я ничего не слышу. А я тебя люблю и ничего не слышу. Ты заснешь, ты сейчас у нас заснешь. Потом ты проснешься, наберешься сил и станешь самый-самый сильный на свете. А потом весна наступит, трамваи побегут. Сойдешь с трамвая, подходишь к амбулатории, смотришь, что такое там такое? А это, оказывается, розы. Мои розы. Да? Да или нет? А? Ну вот. А теперь отправляемся спать. Чик-чик-чик.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Вот так. Вот так. Давай сейчас поспим. Все. Давай-ка слезки мы вытираем. Слезки вытираем. И все. Все, моя родная. Дыши. Глубоко дыши. Сейчас будешь спать. Заснешь. Приснятся тебе мои розы. Да? Давай так ручку, а то она у тебя затечет. Все. Спокойной ночи, моя девочка. Спокойной ночи, папа. Лялечка моя. Радость моя. И сразу же заснула, и мне приснился наш дом в деревне, который папа снимал на все лето. Я увидела нашу большую старую бревенчатую комнату, а потом увидела маму, которая почему-то страстно и горячо молилась в углу, хотя в церковь она при мне никогда не ходила. Ты поищи воистину злых сердец умягчения, Господи, помилуй. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мама. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй. Мам. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй. Котенька, спи, засыпай, глазки закрывай, рано еще, спи, умягчи наши злые сердца, Богородица, и напасти ненавидящих нас угаси, и всякую тесноту души нашей разреши на Твой святый образ сирающий. Господи, помилуй, Господи. Я вспомнила, что тогда, в детстве, я лежала и слушала эту молитву: «Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас». А мне казалось, что мама обращается к каким-то сказочным цветам. Цветы Божьи, цветы крепкие, цветы бессмертные, помилуй нас. И эти цветы могут ей в чем-то важном помочь и ее защитить. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный. А потом мне приснилось, как днем, пока меня никто не видел, недалеко от дома я нашла, как мне казалось, именно эти
волшебные цветы. И стала так же горячо и страстно молиться им, прося о помощи. И я подумала тогда в своем сне, что они, наверное, очень похожи на те цветы, про которые только что рассказывал мне папа. Цветы Божьи, цветы крепкие, цветы бессмертные, помилуй нас. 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 Цветы Божьи, цветы крепкие, цветы бессмертные. Я пробыла у папы 2 дня, а на 3-й собралась и решила вернуться обратно в город. Сильный снегопад шел все эти дни, поэтому Неву было не узнать. Ее все завалило снегом. Я возвращалась в Ленинград, твердо зная, что я выживу. Выживу, несмотря ни на что, назло всем врагам. Я знала, что я сильна и что я должна идти обратно, чтобы помогать тем, кто слабее и кому нужна моя помощь. Я не испытывала от осознания этой своей силы ни гордости, ни счастья. Я просто шла, чтобы делать свое дело. Я увижу папины розы. Подумала я тогда твердо и просто, как о чем-то само собой разумеющемся. Так, как говорил мне об этом мой папа. Папа умер спустя 2 года после снятия блокады. Его организм был слишком подорван голодом. Но я успела приехать к нему в мае 44-го на 5-м трамвае и вместе с ним увидеть, как выросли и распустились его розы. Слава миру! Блокада Ленинграда продолжалась 3 года. Полностью она была снята только в январе 44-го. За это время, в основном от голода, погибло около 1 миллиона мирных жителей. Стихи, написанные в первый день войны. Родине. Мы предчувствовали полыхание этого трагического дня. Он пришел. Вот кровь моя, дыхание. Родина, возьми их у меня. Я и в этот час не позабыла горьких лет гонения и зла. Но в слепящей вспышке поняла,
Это не со мной, с тобою было. Это ты мужалась и ждала. Нет, я ничего не позабыла. Но была б мертва, осуждена, встала бы на зов твой из могилы. Все б мы встали, а не я одна. Я люблю тебя любовью новой, горькой, всепрощающей, живой. Родина моя в венце терновом, с темной радугой над головой. Он настал наш час, и что он значит, только нам с тобою знать дано. Я люблю тебя. Я не могу иначе. Я и ты по-прежнему одно. Зимой в белых шапках деревья и здания, длиннее вечера и короче свидания. Но я словно летом готов до рассвета бродить по широким твоим мостовым, по улицам светлым, любимым твоим. Пускай небу пургою замело, пускай морозом полон летний сад, глаза ты мне глядишь, и мне тепло, светло, мой Ленинград, мой Ленинград. Пускай небо пургою замело, пускай морозом полон летний сад, в глаза ты мне глядишь, и мне тепло и светло, мой Ленинград, мой милый Ленинград. И Невский проспект, и Аврора, и Смольный, здесь голос истории слышишь невольно. Прекрасный мой город, ты светел и молод, и ты человечеству дорог не зря. Здесь нашего счастья рождалась заря. Пускай небу пургою замело, пускай морозом полон летний сад, глаза ты мне глядишь, и мне тепло, светло, мой Ленинград, мой Ленинград. Пускай Неву пургою замело, пускай морозом полон летний сад, глаза ты мне глядишь, и мне тепло и светло, мой Ленинград, мой милый Ленинград.